Я хочу вспомнить всех политзаключенных, кроме Игоря, к сожалению, в нашей стране и эта система, есть еще много, больше 200, по нашим оценкам, политзаключенных. Это и Хорд, который рвал портрет, я не могу назвать его президентом, который человек, который сейчас захватил власть в нашей стране. Максим Багринцев, это, которого сдали свои же бютовцы, и на которого не обращают внимания, человек, который называл Януковича упырем тем, тем кто он есть на самом деле. Не боялся ничего. Потом ребята айдаровцы, которые якобы расстреляли там, ментовский этот конвой, на самом деле они мухи не обидят, защищали страну. Гуменек, кидающий якобы гранату, которая при этом дымела, что это нонсенс, что гранаты дымят у нас сейчас, это тех, технический нонсенс вообще. Вообще человек кидал шашку дымовую, более того, которую, которую кинули менты-провокаторы. То есть на самом деле страна сейчас вся в репрессиях. Это продолжаться больше не может. Любой свободный человек должен это понимать. Эти все мусорские провокации всем надоели уже. Все свободные люди так или иначе, рано или поздно, и это не за горами, они выйдут в защиту свободы. Свобода это базовое человеческое достоинство. И никому, никаким там, э, еврейским семьям или же э, олигархам, мы не дадим узурпировать наше, э, на, наше достоинство. Это невозможно в принципе. И поэтому пусть они на это даже не надеются и не мечтают. Мы все равно эту систему разорвем. И в ближайшее время это состоится. Этот месяц, октябрь, для них уже будет показательным, я вас уверяю. А, а дальнейшие месяцы могут показаться э, для них э, далеко не сказкой. Свободу Игорю Масичуку! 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 Свободу политвязням! Свободу политвязням! Свободу, политвязня! Свободу, политвязня. Свободу, политв'язня! Свободу, политвязня. Свободу, политвязня. Свободу, политвязня. Свободу политвязня. Ничего, тихонько, ну скажи, ты свою дух не маєш Ну, пожалуйста. Я, я это хочу, на камеру снимается. Да, я свою Сейчас я выключу камеру. Поддержались,